Результат работы артиллерии, минометов, противника по нашей позиции. И вот это мы не могли выйти, потому что тут все, оно... Угу. Одна дверь, но все живы. Мы всю ночь пролежали на полу. Пока вот это все бомбилось. Люди не верят, что так можно. Просто... Говорится, очень правильные действия личного состава, правильные действия командиров. У нас подчас бойцы брали на себя

Ну, это, да, учили? это результат работы артиллерии, минометов противника по нашей позиции. Скорректировано, грамотно. Ну, слава богу, что при всех вот этой массовости разрушения у нас нет потерь в личном составе. Все люди не верят, что так может быть. Просто, говорится, очень правильные действия личного состава, правильные действия командира. У нас по час бойцы брали на себя инициативу да, в сохранении, то есть вывести людей, укрыть их бронежилетами и все остальное. Это очень грамотно, очень хорошо. Вот так вот командир минометного взвода, практически они по соседству со складом жили, вот он всех спрятал, укрылся их сверху, того, чтобы люди не пили. А общем, против некого часу отбывалась эта это? Ну подбежка? это до сих пор, еще под вчера здесь происходят подрывы, здесь, реально. Вот боеприпасы, которые находятся там, они еще, как бы сказать, они еще тлеют, они еще взрываются, ясно, стреляют. То, по сути обстановка завышается, скажем ну, так. Ну да, вот это вот там еще ситуация не ясна, там очень много возгораний, чего возгорания под под грудами кирпича под развалины. Мы жили, вот весь разбомблено вот это вот. Это мы вот Это жили. там, да? Ага. Да, это. И... И вот это мы не могли выйти, потому что тут все оно. Угу. Одна дверь, но все живы, мы всю ночь пролежали на полу. Пока но... вот это все бомбилось. Ну, это было точно наводка. А сколько его бомбили по часу? Это година, две, три? А бомбили 12 где-то начали. 12 Всего вылетов было, по-моему, 8 вылетов со стороны Сепора. Просто попала одна. Мина попала сюда. В склад. Мы сразу думали, что ну наступление, потом уже один в окно выглянул, говорит, Склад горит. Это что? Это Таврия? Таврия была, да. И это... вот это все, что от нее осталось? Да, это батя оставил, дал на батальон. Это все, что от него осталось. Это задняя шляда с фонарями. Без фонарей. результат работы артиллерии минометов противника по нашей позиции. И вот это мы не могли выйти, потому что тут все оно... Угу. Одна дверь, но все живы, мы всю ночь пролежали на полу. Пока но... вот это все бомбилось. Люди не верят, что так можно. Просто говорится, очень правильные действия личного состава, правильные действия командира. У нас подчас бойцы брали на себя разрушение, у нас нету потерь в личном составе. Все люди не верят, что так может быть. Просто, говорится, очень правильные действия личного состава, правильные действия командира. У нас подчас бойцы брали на себя э, инициативу, да, в сохранении, то есть вывести людей, укрыть их бронежилетами, все остальное, это очень грамотно, очень хорошо. Вот так вот командир минометного взвода, практически они по соседству со складом жили, вот всех спрятал, укрылся их сверху, того, чтобы люди ездили. А То, против какого часа происходило это? Ну это подборщика? до сих пор. Еще вчера здесь происходили подрывы, здесь, реально. Тут боеприпасы, которые находятся там, они еще... А сколько его бомбили по часу? Это 1 часа, 2 3 часа? Да бомбили... Э, 12 где-то начали. 12 всего вылетов было. По-моему, 8 вылетов со стороны Сепара. Просто попала одна мина, попала сюда в склад. Мы, мы сразу думали, что, что ну, наступление, потом уже инициатива. Да, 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 да. Ну, это, да, учили? это результат работы артиллерии минометов противника по нашей позиции. Скорректировано грамотно. Но, слава богу, что при всех вот этой массовой сказать, они еще тлеют, они еще взрываются, ясно, стреляют по сути, обстановка залишается, скажем ну, вот так. Да, вот это вот там еще ситуация не ясна, там очень много возгораний, чего возгорания под, под грудами кирпича, под развалины. Мы жили, вот весь разбомблено, вот это вот, это мы вот жили. это там, да? Ага. Да, это... И... Uh -huh. И вот это мы не могли выйти, потому что тут все, оно... Uh -huh. Одна дверь, но все живы, мы всю ночь пролежали на полу. não going to isso out and